Blagaslavlaya, Blagaslavlu tebea. Blagaslavlaya, Blagaslavlu. Blagaslavlaya, Blagaslavlu. To je Bog, 22 глава. 22 глава Бытия, да? 17 стих. Есть такой там? 22 Бытие. Давайте откроем. 22 Бытие. Это там он продолжает благословлять. 22, 17. Есть такой там? То я благословляя, благословлю тебя. Кто-нибудь скажите, благословляя, благословлю тебя. Благословляя, благословлю тебя. Скажите, я благословлен. Это страшное дело. Он говорит, не просто благословлю тебя, он говорит, благословляя, благословлю. Что это обозначает? Это значит продолжительная фраза. Вот благословляя, это настоящее продолжительное, как это называется? Настоящее, как это филологи здесь, как называется по-философски, филолог. Это не просто настоящее время, но настоящее продолжительное, как там сказать. На английском называется present continuous. Present continuous. Как это по... Это не будущее. Благословляя, благословлю. Благословляя значит уже ты благословен и будешь благословиться и на будущее будешь благословлен. Благословляя, ты уже благословляешься сейчас, ты уже благословлен, буду благословлять и на будущее ты всегда будешь благословлен. Аллилуйя. Бесконечно, постоянно бесконечное благословение, пребывающее благословение. Вот какое благословение. Поэтому я благословлен. Мы благословлены, ты благословлен в этом году. И не только благословлен, потому что ты только вошел. Ты уже был благословленным Богом. Но Бог сверхъестественным образом посылает это слово вам сегодня сверхъестественно, чтобы возбудить вашу веру, чтобы возбудить ваш дух, чтобы ваши глаза открылись, чтобы вы поняли, что слушай, с этого года я уже не ординарный человек, я уже не обыкновенный. Да, это было написано, но пока это до тебя не дойдет, ты никогда не можешь войти в него. Да, это было для тебя всегда, но пока ты это не поймешь, ты не сможешь его овладеть. Поэтому Бог посылает это слово вам сегодня, чтобы вы начали обладать этим благословением, потому что это в его плане, чтобы вы были обладателями этого благословения. Чтобы это не просто было обетование, но чтобы вы ходили в этом. И поэтому, друзья мои, народ Божий, Слово Божье идет к вам с неба сегодня и говорит вам, ты благословлен. Ты благословлен. И с этого года Бог хочет начинать активизировать это благословение. Потому-то он говорит и посылает это слово вам сегодня. И говорит, слушай, благословляя, благословит он тебя еще. Ты уже благословлен, но ты должен об этом знать. И недостаточно, чтобы ты просто об этом знал. Ты должен в этом начинать ходить. Где бы ты ни был, куда бы вы ни шли, чтобы вы начали говорить себе, я благословлен. Я благословлен. Я знаю, что такое благословение. Я настолько Богом благословленный, что страшно со мной иметь дело. Это благословение придет кому-то, кто меня благословит. Это или проклятие придет, кто будет меня проклинать. Все, я опасный человек. Либо опасность в том, чтобы умножать благословение всю жизнь, либо опасность в том, чтобы принести проклятие кому-то, кто меня проклинает. Но я знаю, что я есть благословение. Я настолько благословлен, что все, что бы я ни делал, оно что-то приносит, какое-то последствие людям. Что бы мы ни делали, приносит какое-то последствие. Я благословлен. Поэтому, если я пойду на работу, эта работа получит благословение. Эта работа поднимется. Эта работа процветания придет туда. Что бы я ни делал, если я выйду из дома сегодня, я не жду удачу или не удачу. Я уже удачный, потому что я благословлен. Если я начну что-то делать, не надо молиться, не надо просить.
получится или не получится. Я уже знаю, что получится. Потому что операторы, у меня чистота, потому что я кричу, я хочу донести до вас. То я уже благословен, потому что я благословен. Поэтому если я пойду на эту работу, не надо мне напрягаться. Стоит это дело или нет. Даже если это плохие люди там работают, или неверующие там работают. Если я пришел туда, если я знаю, что это мое место, если я знаю, что Бог меня туда привел, все. Как только что мои ноги ступают туда, это уже благословение. Я благословлен. Я человек благословленный. Я благословлен с головы до ноги. Я благословлен с волосы до пятки моей ноги. Где бы я ни был, даже если в автобусе, или в трамвае, или в метро, кто-то пожинается ко мне и прикасается ко мне случайно, это и то уже благословение. Я опасный субъект, который ходит по Украине, по Киеву. Я необыкновенный субъект. Я субъект благословения. Аллилуйя. На работе я приношу благословение. Дома я приношу благословение. Я благословлен. Я благословлен. Я хочу, чтобы кто-то с уверенностью это постановил себе. Важно, чтобы вы не просто это говорили, важно, чтобы это стало уверенность ваша. Вы знаете, все есть в духовном мире, но никто никогда ничего не получает духовного мира, пока до него не дойдет. Поэтому написано, что без веры угодить Богу невозможно. Надо верить. Как только ты начинаешь верить в том, что ты благословлен, слушай, покажи мне силу, которая может тебя остановить. Покажи мне без ада, который может тебя проклинать. Покажи мне сила, которая может тебя повредить. Никакой силы на небе, никакой силы на земле тебя не остановит, потому что ты знаешь, кто ты такой. Если ты будешь это знать, покажи мне какой-нибудь страх, который мог бы тебя напугать. Если ты знаешь, что ты благословлен, и ты будешь ходить в этом осознании, страх будет бегать от тебя, неудачи будут бегать от тебя, всякие невезения начнут убежать от тебя, потому что ты знаешь и ты уверен в том, что ты благословлен. Поэтому вера важна. Вера, без веры угодить Богу невозможно. И без веры получить что-либо от Бога также невозможно. Поэтому мы знаем, я знаю, что я благословлен. Я есть благословение. Я уже благословлен. Есть некоторые люди, которые ходят и молятся, чтобы они были благословлены. Но есть некоторые люди, которые вещи стоят, которые уже знают, что они утверждены благословения. Друзья мои, с этого служения Бог начинает утверждать ваши ноги благословением. С этого дня Бог начинает укоронить вас не в том, чтобы надеяться на благословение, не в том, чтобы ожидать благословение, но чтобы вы были настолько укоренены в этом благословении и в вашем сознании, чтобы автоматически вы знали, что вы благословлены. Бог сейчас насколько открывает всякие шторы, насколько убирает всякие слепоту с вашего разума, открывает ваш разум насколько широко, чтобы стало ясно для вас, чтобы свет пришел к вам. Потому что когда свет приходит, тьма уходит. И если свет есть, вам не надо спотыкаться больше. Вам не надо больше удариться ногой или головой от стенки. Потому что вы видите ясность дня. Вот эта ясность благословения, это то, что Бог вам сейчас дает. Бог говорит, благословляя, благословляю. Благословляя, благословлю. Благословляя, благословляю. Всякое благословение я тебе даю. Поэтому евреям не надо молиться. Даже если он неверующий. Потому что Бог уже говорил Адаму, Аврааму, их предку, что благословляя, благословлю не только тебе, но твои предки. Даже если еврей неверующий, и то благословлен. Особенно если он это осознает. Все. Важно, чтобы мы осознавали, что нам принадлежит. Важно, чтобы мы знали, что это наше. Это мое. Я благословлен.
и ходить в этом. Кто-нибудь скажите, я благословлен. С осознанием скажите, я благословлен. Я благословлен здоровьем. Я благословлен крепостью. Я благословлен на работе. Я благословлен в своем доме. Я благословлен в своей семье. Я благословлен каждый день этого года. Я благословлен в этом месяце. Я благословлен на каждой неделе этого месяца. Я сегодняшнего дня становлюсь носителем благословения, ибо Богом я благословлен. Я благословлен. И настолько сильно это благословение, что Бытие 12 глава, который мы читали, 30 стих, он говорит, now, ты настолько благословлен, дорогой, чтобы ты мог понять, настолько сильно твое благословение, чтобы ты мог осознать, насколько ты благословлен. Библия говорит, я даже так сделаю, что начну благословлять благословляющий тебя. Благословляющий тебя и злословящий тебя прокляну. Ты настолько благословлен, что опасно тебя ругать. Ты настолько благословлен, что кто бы с тобой не столкнулся, он чувствует это на себе. Ты настолько благословлен, что бы человек не делал для тебя, он имеет последствия сразу же на себя. Ты настолько благословлен, что мир уже равнодушный к тебе не может быть. Знай это, что это я такой. Настолько благословленный, что я не могу быть серой мешка больше. Я настолько благословленный, что бы я не делал, что бы ко мне не делали, люди что-то получают последствия этого. Я настолько благословлен, что я уверен. Мы должны знать, что мы настолько благословлены, что прет нас будет смелость, десновение какое-то сумасшедшее должно быть у нас все. Должно быть у вас сумасшедшая смелость, сумасшедшее десновение, сумасшедшая отвага. Потому что вы настолько уверены в своем благословении, что ничего вас не пугает, ничего вас не останавливает, ничего вас не дорогает. Вы настолько благословлены, уверены в этом благословении, что вы решите, для вас нет понятия невозможно, для вас нет понятия, что это не получается, для вас не будет понятия, что это не получится или что-то. Вы настолько благословлены, что вы знаете, что Бог сверхъестественно идет перед вами. Вы настолько благословлены, что вы знаете, что ангелы его окружают вас. Что бы ни случилось с вами, даже если вы думаете, что это негатив и то превратится в благословение. Даже когда вас ругают, даже когда вас бьют, вы знаете, что мало того, что эти люди на себе привлекают проклятие, что и при этом Бог найдет способ и пути, чтобы вы могли восторжествовать в этом всем. Друзья мои, я благословлен. Я благословлен, поэтому я могу жить. Я благословлен, поэтому я могу радоваться. Я благословлен, поэтому я могу дать другим надежду. Я благословлен, поэтому я могу дарить жизнь другим. Я благословлен, поэтому я могу жить ради других. Я благословлен, поэтому я уверен, что если кто-нибудь сталкивается со мной, он будет во благословении. Я благословлен, поэтому я знаю, какие слова я говорю, и я не отношусь к моим словам просто так. Мои слова несут благословение. Я благословлен, поэтому я знаю, что кого я благословлю, тот благословится. Кого я прокляну, тот проклянется. Но Библия говорит нам, благословляйте и не проклинайте. Нам нельзя проклинать никого. Вы знаете почему? Потому что ты можешь, потому что что? С одной стороны, то, что мы делаем, кого мы благословляем, исполняется. И если мы начнем проклинать, это страшное дело.
Возможно, мы можем вот так проклинать кого-то, который потом к нам же имеет отношение. Поэтому нельзя проклинать. Мы можем проклинать кого-то, а твоя дочка выйдет за него замуж, или твой сын женится на него, или что-нибудь пойдет. То есть нельзя проклинать. Мало того, нельзя никого проклинать, потому что ты не знаешь, кого ты проклинаешь. Некоторые люди говорят, что за верующий? О, я такой верующий, я его не воспринимал, я его ненавижу. Молодец. Если он не верующий, даже если он плохой верующий, то, что ты его есть, будучи сам верующий, проклинает другого верующего, помнишь, написано, он тоже имеет это обетование. И написано, что благословляющий его будет благословлен, и проклинающий его, даже если ты сам избранный Богом и верующий, раз ты сам начинает открывать свой рот, проклинать другого благословленного человека, это проклятие к тебе идет, потому что они других теперь тебя проклинают, а ты сам себя проклинаешь. Непонятно? Поэтому даже если верующие вас будут ругать, чтобы вам не делали верующие люди, никогда не открой свой рот, чтобы проклинать их. Пускай он будет отступник в твои глаза, пускай он будет не соответствующий в твои глаза, но твое дело не проклинать. Поэтому Иисус говорит, благословляйте и не проклинайте. Пускай даже вас убивают, не проклинать. Потому что как только что ты начинаешь проклинать, тогда ты открываешь дверь, чтобы это проклятие тебе вернулось. Даже если верующий тебя изнасиловал, не дай Бог, благослови и не проклинай. То есть нам, верующим, не дано проклинать. Благословите и не проклинайте никогда в жизни. Потому что пока ты благословляешь, это благословение возвращается к тебе. И если ты начинаешь проклинать, не дай Бог, она может тоже к тебе вернуться. Так что мы благословлены. И опасно нас проклинать. Опасно нас тоже благословлять. Потому что если благословлять, на них придет это благословение. Вы слушаете меня, нет? Допустим, сегодня я вошел в зал, и один мужчина подошел ко мне и говорил, дал мне бумагу, ждал меня здесь. И говорит, анафема тебе, ты, пускай тебя проказа или что-то такое. Сегодня, прямо сегодня. Здесь, прямо в зале. Здесь. И начинает какие-то слова говорить. И я сначала думал, кто он такой, откуда, что у него. Я не спешил реагировать. Я шел сюда, пришел, сел и думаю. И Бог мне дал это слово, проповедь. Говорит, что потому что я хотел, чтобы именно эту проповедь считал, это подтверждается прямо сейчас. И я говорю, слава тебе, Господь, что я не спешил ему тоже что-то говорить обратно. Слава Богу, что я не поспешил его тоже проклинать. Потому что по плоти, кто ты такой, все, ты начинаешь его, тем более ты помазанник, ты можешь его вообще, добить. А тут, Бог, я даже ничего не говорю, я просто думал, чего, интересно, что я сделал, интересно, почему у него такое. Интересно, чем я его обидел, интересно. Я так думаю просто. Я говорю, что, такие серьезные проклятия он принес. И Бог мне говорит, как раз, он заработал себе багаж. И Бог мне говорит, а ты должен заработать другой багаж на этом проклятии его. Какой? Говорит, благословляй. Ты только, он говорит, благословляйте и не проклинайте. Так что благословляй, чтобы эти все благословения к тебе вернулись. И я стоял здесь и начал его благословлять. Я благословляю его, Господь. Я благословляю. Потрясающая вещь. Это потому что любое время, всякое время, когда Бог вам дает откровение, это откровение сначала будет испытывать вас. Всякое время, когда Слово Божье приходит к вам, это Слово сначала через испытание приходит к вам, прежде чем оно сбиться.
Ну, bude избиваться. Поэтому вы можете выйти отсюда сегодня, и ваш муж или родственники, кто-то начнет вам говорить, это экзамен, который вы должны сдать. Если вы начнете ругаться обратно и так далее, вы недостойны этого благословения. Но если вы начнете наоборот благословлять, тогда вы достойны благословения. Непонятно вам? Но слушай, ты благословлен. Я говорю, ты благословлен в этом году. Я говорю, ты благословлен в первые дни 2006 года. Я говорю, ты благословлен, когда ты выйдешь отсюда. Благословлен. Каждую минуту этого года ты благословлен. Ты благословен, когда ты придешь домой. Даже когда тебе принесут новость и какую-то весть, которую ты думаешь, что тебе неприятно, стань на твоем слове и говори, что я знаю, что Господь превратит это к благу, потому что я благословлен. Даже когда случаются такие истории, которые неблагоприятны на первый взгляд, стань на твоем слове и на его слове и знай, что я благословлен. Чтобы не случилось вокруг меня, я благословлен. Чтобы люди не говорили на мой адрес, я благословлен. Как бы люди не кричали на меня, я благословлен. Чтобы люди не возвращали на мою жизнь, я благословлен. Я благословлен. Я благословлен. Я благословлен. Вы даже не представляете себе, сколько людей проклинают меня. Есть организации в Украине и в России, которые работают, получают зарплату только чтобы меня проклинать каждый день. А? Да. Есть люди, которые, есть организации, общественные организации, которые созданы только чтобы меня разорять. А почему наоборот? Тем больше они делают, тем больше я укореняюсь. Шакара багабаба. Игарабакобозондо. Потому что я знаю, я благословлен. Тот, кто не уверен и не знает, что он благословлен, начинает нервничать. И начинает отдавать тем же. Ну, воздавать тем же, и начинает ругаться и так далее. Тогда ты начинаешь терять это благословение. Тогда их желание начинает исполняться в твою жизнь. Но когда ты спокоен, когда ты начинаешь благословлять ненавидящих тебя, alright? Когда ты начинаешь молиться за проклинающих тебя, тогда ты еще больше утверждаешься, даже несмотря на сколько проклятий они на тебя посылают. Страшное дело. Благословляю, благословлю тебя. Благословляя, благословлю тебя, говорит Бог. Благословляя, благословлю. Ты благословлен. Пускай они говорят, что хотят на твой адрес. Благословляя, благословляю тебя. Ты благословлен. Пускай проклинают тебя, твою личную жизнь. Пускай ходят к бабкам, чтобы собрать твой муж, твоего мужа или твою жену. Благословляя, благословлю тебя. Пускай проклинают, пускай какую-нибудь воду льют на твою дорогу, или на твой дом, или кто-то копают, или какие-то мехи посылают тебе. Ерунда все. Знай, кто ты. Благословляя, благословлю тебя. Now, Бог не говорит, что я прокляну. Он говорит, благословляя, благословлю. Благословлю. Я благословлен. Ты можешь поднимать твои руки среди ночи. И начинать утверждать это и радоваться в том, что я Богом благословлен. Я благословлен днем. Я благословлен ночью. Я благословлен небом. Я благословлен преисподней. Я благословлен. Right? Я благословлен. Я благословлен. Я благословлен здоровьем. Я благословлен крепостью. Я благословлен жизнью. Я благословлен днями. Я благословлен днем. Я благословлен все время. Я благословлен. Я благословлен. Я благословлен в семье. Я благословлен муж, как муж. Я благословлен как жена. Я благословлен. Я благословлен. Благословляя, благословлю тебя. Это то моя судьба. Это то, о чем обо мне сказано. Это то, что утверждено на небеса обо мне. Это слово, которое проверено семьи. Это слово, которое прошло через огонь. Божий огонь. И которое утверждено, что я благословлен. Это слово горит перед Адом. Это слово горит перед бесами. Это слово горит перед дьяволом. И он ничего с этим не может делать. Что я Богом благословлен.
Ради этого можно танцевать, друзья мои. Ради этого можно кричать. Ради этого можно веселиться. Ради этого, друзья мои, можно прыгать до потолка. Потому что я благословлен. Аллилуйя! Yeah! Давайте еще одно местописание посмотрим быстренько. Числа, 22 глава. Числа, 22 глава. Кто-нибудь будет рад, что он начинает Новый год с этим словом или нет? Если сейчас начнут идти против вас какие-то атаки, знаете, что страшные благословения ждут вас. Если какие-то атаки, какие-то уговоры вокруг вас, знаете, все, невероятные будут победы ваши. Страшные благословения, говорю. Невероятные вещи. Начните радоваться и торжествовать, и прыгать. Кто-то говорит, а мой муж ушел от меня накануне Нового года. Ушел, чтобы другой лучше пришел. Кто-то говорит, а мой муж только что повесился. Потому что если бы он не повесился, ты бы не дошел, куда ты должен бы дойти. А меня только что выгнали с работы. Радуйся, потому что это значит, что он уже приготовил лучше для тебя. А только что родные отказались от меня. Слава Богу, начни прыгать и торжествовать. Потому что если бы они не отказались от тебя, Бог бы тебя не подобрал. Они отказались, чтобы Бог тебя, чтобы ты мог быть свободен для Бога. Чтобы мог Бог заботиться. Аллилуйя. В этом году не принимайте худые новины, худые новости, худые слова в отношении себя. Всякие негативные худые вещи, которые идут, знаете, что это подготовка для лучшего. Некоторые из нас ожидают одно, потому что мы себе придумали что-нибудь. Но то, что ты придумал для тебя, может быть, это хуже, чем то, что Бог придумал для тебя. Поэтому, если то, что ты придумал, не состоится, начни танцевать, потому что тогда состоится то, что Он придумал. Некоторые из нас задумали о себе какие-то для нас, в наших глазах, какие прекрасные, сказочные жизни. Но слава Богу, когда они не сбиваются. Потому что то, что Бог придумал или задумал, еще более сказочное. Слава тебе, Господь. Знаете, как верующие себя придумывают? Они придумывают себе что-то обязательно, как-то в упаковке Божьей. Они всегда говорят, это Бог сказал. Или я получил откровение, чтобы себе утешение дать. А потом, когда Бог начинает появляться, говорит, не совсем так. Они начинают огорчаться. Поэтому я говорю, успокойтесь. Если Бог говорит не так, значит радуйся, будет так, как лучше. Числа, 22 глава, 6 стих. Числа, 22:6. Итак, приди, прокляни мне, народ сей. Вы знаете эту историю, конечно. Вы знаете, кто говорит? Валак говорит кому? Валааму, пророку. Он говорит, иди, это как человек неверующий, царь, заказывает. Это как киллер, заказное убийство на верующего человека. Это как на нас. Возможно, так и будет в этом году. Что некоторые люди будут травить вас, будут направлять к вам, чтобы вам сделали, причинили зло. И он говорит, итак, иди, прокляни мне народ сей, ибо он сильнее меня.
Может быть, я тогда буду в состоянии поразить его и выгнать его из земли. Вы понимаете, да? Я знаю, что кого ты благословишь, это насколько сильный пророк, что кого он благословит, тот благословлен. Тут написано благословен. И кого ты проклянешь, тот проклят. То есть это такой сильный пророк, что все, что он говорит, сбивается. И этот Балак именно такого и нашел, и нанял. Нанял его и говорил, вот, эти евреи, этот народ Божий, верующие попались. Вот я своих жен против них буду использовать, своего же. И они послали этого Валаама, который действительно есть верующий, пророк Божий был, чтобы он проклинал народа Божьего. И тот действительно взял деньги и пошел, чтобы это делать. Not only знает один принцип, что Богу нельзя дать взятку. Человек может получить взятку против тебя, но Бог никак не пройдет. У Бога никак это не пройдет. То есть взятку, которую он взял, чтобы проклинать Божьего дома, это на Бога не реагирует. И несмотря на то, что даже он сам пророк, избранный Богом, и он уже согласился с врагом, еще не значит, что Бог уже согласился. Это значит, не важно, кто против вас. Даже если тех людей, которые от имени Бога против вас. Знаете, будут такие случаи, когда верующие, даже помазанники от имени Бога начнут идти против вас. Успокойтесь. Самое главное, чтобы вы реагировали правильно. Самое главное, чтобы этих людей не проклинать. Благословите их в любом случае. Продолжайте благословлять. Но даже если они помазанники, и они пойдут против вас, и они пошли против вас, это еще не значит, что Бог с ними согласен. Это еще не значит, что сам Бог пошел против вас. Потому что Бог больше любого помазанника. Кто-нибудь слушает меня или нет? Бог больше кого? Любого помазанника. И если помазанник против вас, это еще ничего ни о чем не говорит. Самое главное, чтобы этого помазанника вы продолжали что? Благословлять. Он говорит, благословляйте и не проклинайте. И что случилось, когда этот пошел Валаам, то есть проклинать? Давайте 23 глава, посмотрим результат, какой был. 17 стиха. 17 стих. И пришел к нему, то есть Валаам пришел, и вот он стоит у всесожжения своего, и с ним князья Моавитские. И сказал ему Валак, давай, дай мне отчет, что говорит Господь, скажи. Он же уже сделал всесожжение, уже принес все жертвы. Теперь Валак же заплатил за все это дело, уже ждет, что заказ выполнен. И какой же ответ, чем пришел Валаам? Он произнес притчу свою и сказал, встань, Валак, послушай, внимай мне, 7 сепфоров, 12 стих. Бог не человек, я человек, мог взять у тебя взятку, но Бог не человек, чтобы ему лгать. И не сын человеческий, чтобы ему изменяться. Видите, Бог не меняется. Если он уже сказал, что ты благословлен, море пройдет, солнце придет, огонь не спадется. Он не меняется, он стоит на своем. Значит, ты благословлен. Единственное, что может заставить его изменить свое мнение, это если ты изменился. Если ты сделал то, что нельзя делать. То, что может помочь, это только если ты нарушил что-то. Но если ты не нарушил, они себе живут, и кто-то тебе... Пускай доложат на него, что ты не такой, что ты не то делал. Но если ты ходишь перед ним, то как положено, ты делаешь все, что, как ты понимаешь, чтобы угодить ему, Бог не меняется. То, что он тебя уже благословил, то, что он уже дал тебе помазание, то, что благодать, которую он уже на тебя положил, оно и есть.
Люди могут сказать, что они сняли с тебя это помазание, эту благодать, это все, пускай снимают. Но Бог не меняется, Он не изменил, Он не передумал. Об этом Он говорит, Он не человек, Он так не меняется. И не сын человеческий, чтобы ему изменяться, 19 стих. Он ли скажет и не сделает? Если он тебе сказал, что он тебя благословил, если он тебе сказал, что он тебя понимает, неужели он не сделает? Нет, тогда не того Бога знаете. Все, если он сказал однажды, что ты благословлен, иди спи. Не важно, кто кричит, что там бунтует, отдохни себе, спи спокойно. Возлюбленному своему он дает сон. Потому что ты благословлен, будешь спать. Ты благословлен, кошмар, и тебе не будет беспокоить. Ты благословлен. Он ли скажет и не сделает, будет говорить и не исполнит, он исполнит. Если он сказал, он сделает. Все обетование, вспомните, друзья мои, все обетования, которые Бог вам уже когда-то давал. Даже если вы пали, даже если вы отошли, если вы покаялись и вы вернулись, Он это сделает. Но, конечно, еще раз говорю, если это Он говорил вам, слишком часто верующие тебе придумывают, что ты говоришь, что Бог говорил. Но если Он говорил, иди спи, отдохни, Он исполнит. Вот, благословлять начал я, говорит Господь. Ибо Он благословил, и я не могу изменить его. То есть даже самый сильный пророк этот, он говорит, Бог благословил, и я уже не могу это изменить. Никто не изменит то, что Бог уже сказал в отношении тебя. Бог тебя благословил, ты благословлен. Никто это не сможет изменить. Ты благословлен, это не изменится в этом году. Ты благословлен, это утвердится в этом году. Ты благословлен, ходи в этом познании, ходи в этом осознании, и ты увидишь. Что никто это не изменит. Я благословлен. Все будет хорошо с моей семьей, я благословлен. Все будет хорошо с моими детьми, я благословлен. Все будет хорошо у меня в церкви, я благословлен. Все будет хорошо с моим призванием, я благословлен. Все будет хорошо, потому что я благословлен. Разве это не красиво? Вот благословлять начал я, ибо Он благословил, и я не могу это изменить. Не видно бедствия в Якове. В этом году у вас не будет бедствия. В Якове не видно бедствия, не бывает бедствия в Якове. Шакария Маказунду. И незаметно несчастье в Израиле. У вас не будет несчастья в этом году. Благословлен. У меня не будет бедствия, потому что я благословлен. Не будет у меня несчастья, потому что я благословлен. Благословлен. Благословлен, что нет несчастья. Благословлен, что нет бедствий. Почему благословлен? Господь Бог его с ним. Вот почему. Бог со мной. И трубный царский звук у него. Бог вывел их из Египта. Быстрота единорога у него. Нет волшебства. Некоторые люди боятся волшебства. Не бойтесь, никакие колдун, волшебства и так далее. Все, ты благословлен. Вчера или позавчера одна женщина, я ее не вижу сейчас, по-моему, из откуда, Вишнова она, если ко мне приходила и говорит, что она там, что я уже хожу в церковь 3 года, и я не могу спать по ночам, бесы какие-то капают или что-то летят у меня в доме. Придите ко мне домой и молитесь. Я ей, конечно, не хотел расстроить. Потому что вы ходите сюда 3 дня, уже хватит, чтобы это достаточно, чтобы всякие бесы перестали летать в вашем доме. А вы ходите сюда 3 года, еще летит. Может быть, вас надо куда-то поместить вообще. Не квартира проблема, а у вас в голове летит. Но я ее успокоил, да, есть пастора, чтобы молиться. Но это из-за незнания.
Я благословленный живот. Если что-то, пускай осмеливается лететь. Все, попауза. Не видите. Пусть любая муха попытается сесть на горячей плите. Пожарится быстренько. И некому будет ему есть, его есть. Если вы горящий, если вы во Христе и в огне Духа Святого, любое ухо, которое сядет на вас, все, конец, последнее место, где он сядет. И не будет кому его есть, съесть. И даже похоронить будет некому. Друзья мои, Библия говорит, я благословлен, и даже если что-нибудь попытается проклинать меня, проклят будет. Сам будет проклят, не я, сам получу проклятие. Проклят всякий. Поэтому говорит, забудьте о волшебстве. Нет волшебства, волшебства в Якове, и нет ворожбы в Израиле. То это все детские сады, которые какие-то дилетанты, проповедники ходят и говорят, что у тебя проклятие, родовое, седьмое поколение проклятие, третье поколение проклятие. Это ерунда, детский сад. Иаков это прообраз церкви. Он говорит, нет волшебства в Якове. Все! Печать. Волшебства нет в Якове. И нет несчастья в Израиле. Церкви не будет просветать волшебство. Проклятия нет. Оно искоренено. Написано, проклят всякий висящий на древе. Он уже стал наше проклятие. Он взял наше проклятие на себе. Мы во Христе Иисусе. Без проклятия. В Якове нет проклятия. Нет волшебства. Скажите, нет волшебства. Нет проклятия. Потому что я благословлен. Это одно. Либо у тебя благословение, либо у тебя проклятие. Если у тебя благословение, нет проклятия, нет волшебства. И нет ворожбы в Израиле. В свое время скажут об Якове и об Израиле. Вот что творит Бог. Аминь. А тебе буду свидетельствовать. И не только ты об этом будешь говорить, и другие заговорят, что да, этот народ на самом деле благословлен. Аминь. Поэтому этот Валам, который хотел проклинать, так и вернулся с ничем. И вместо того, чтобы эти были прокляты, он наоборот потерял его место в Боге. Все, что он посылал им, сам получил.